Итак, мотор снят, причина ИПЗ, источника постороннего звука, обнаружена. Показываю неисправность более конкретно. Смотрим. Отвертка, вставляем, смотрим. Получается, трещина у нас вышла отсюда, зашла под болт и дальше вышла из болта на другое отверстие. Получается, тут силы передачи момента нет. Теперь смотрим отсюда, снизу. Так, сейчас. Поганый двигатель. Вон, отсюда пошло вниз, еще здесь. И получается, с всего этого круга, вот этого вот круга, если считать, что отломано отсюда, вот так вот, вот до сюда, у нас осталось только вот такое маленькое пространство, которое передавало всю силу крутящего момента коленчатого вала по этому диску на гидротрансформатор. И если бы у нас оборвало еще и вот здесь, то есть вот отсюда, вот так вот трещина прошла, и вот так вот трещина прошла, ну и допустим вот здесь, у нас бы коленчатый вал крутился отдельно от драйв-платы, соответственно, мы бы могли крутить стартером сколько нам угодно, у нас бублик с драйв-платой крутился бы вот так, а коленчатый вал двигателя стоял бы на месте. Ну а если бы это произошло на ходу, значит у нас мотор бы продолжил работать, вот так вот вращаться, а бублик не вращался бы, соответственно, коробка, ну как бы бублик на коробке не давал бы движения по валу на маслонасос, не было бы давления в масле, мы просто бы остановились на дороге, могли бы газовать, но не ехать никуда. Отлично, отлично. В крайнем плохом случае, как, наверное, у меня сейчас произошло, из-за того, что у меня вот тут вот так вот все произошло, у меня кончила еще и коробка. Ну, это я попозже чуть узнаю. Болты. Плохо видно. Глянцевые шляпки. Раз, два, три. Все шляпки. Все глянцевые. Запомнили, да? Идем сюда. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. 8 болт. Все 8 болтов отпечатались на бублике. Бублик. Ну, тут еще есть несколько отпечатков. Типа вот. Ну и где-то тут еще. Да, еще один прикольный моментик. Значит, смотрите. Вот эта крышка. Это под ней находится, скажем так, палец, чтобы вынуть поршни. Не важно. В общем, крышка пластиковая в данном случае держится там на 4 или 6 болтах, не помню, неважно. И если бы что-то тут совсем сильно, вот тут вот что-то бы совсем сильно пошло не так, очень сильно не так, и у нас был бы огромный осевой ход бублика с этой драйв-платой туда-сюда, то есть вот так вот осевой, эту крышку бы кончило, вытекло бы масло, еще бы вклинил мотор. Ну, больше тут такого ничего нету. Там есть еще вот тут вот крышечка тоже, стопор под палец поршневой. Ну, ее, конечно, было бы тяжело кончить, так как она алюминиевая. А вот пластиковая кончилась бы моментально. Ну, есть версии с алюминиевыми и с пластиковыми крышками. Алюминька бы выжила стопудово, и мотор бы не кончил. А так было вообще эпично, да? Соответственно, у нас рвется центр, центр вращается, тут не вращается или вращается, появляются куски, все это рушится, все это летает, по осевому у нас происходит колоссальное биение, коробка рассыпается, и вот это ломается крышка, из мотора вытекает масло, у вас загорается давление масла, вы продолжаете. А потом в один момент прекрасный все встает. Просто наглухо. И вы такие выходите, смотрите.
у вас гора просто масла, гора повреждений, мотор не крутится, и вы в конечном итоге попали и на мотор, и на коробку. И вообще феерическое завершение будет дня, любого дня. Так что не надо с этим шутить, будьте аккуратней. Самый приятный момент. Берем инструмент и делаем вот так. Что там у нас? Сальник задний не потек. Все хорошо, протереть. Здесь протираем, протираем, все у нас хорошо. Дальше мы берем наш лопату. Протираем. Ладно, тут нужно протереть. Вместе контакта. Так, протерли, взяли. Тоже протереть. Взяли болтик. Так вот. Болтик сунули. Здесь. Одели. Сунули, болтик запали. Все. Нажигаем. Дальше. Еще дальше. Дальше опять берем нашу пневмочку, но только ставим не на максимум, а на самое слабое значение. В моем случае это 1, ну и в большинстве случаев это 1. Затягиваем болтики. После того, как мы вот так вот и затянули, необходимо взять динамометрический ключ и затянуть моментом 100. Все. В общем, это починено. Ура! Драйв-плата заменена. Супер.